Все, як то хочеться спитати, а як там наш гордий, свободолюбивий народ, як нам завжди представляли народ Грузії, який сто років був для нас символом незламності і боротьби за собственну свободу. Ладно, можете стидливо не ховати очі. Ви зараз для нас символом, символом того, до якого днища можна опуститися в боротьбі за 30 вонючих серебрянів, які вам ще не факт, що дадуть заробити. Но гениталии путинские за это вам придется еще посмаковать с причмокыванием. И ладно, короче, не, не отвлекайтесь. Я вижу, вы такого во вкус вошли. Премьер Грузии заявил, что закон об иноагентах спасет страну от украинизации. Законопроект о прозрачности иностранного влияния направлен на защиту Грузии от украинизации. Грузия несколько лет назад находилась под угрозой смены правительства из-за деятельности зарубежных неправительственных организаций НПО и могла оказаться в положении хуже, чем на Украине. Об этом заявил премьер-министр Грузии Ираклий Кобахидзе. Его слова приводит Спутник Грузия. И это говорит страна, в какой самой П'яту частину території окупували проросійські проксі, і яка в однієї від от України навіть попиток ні не робить, за цю територію поборотися. Наоборот, грязним ротом своєї власті ще як може питається в сторону України харкнути. Мол, он гляньте, гляньте, що буває з тими, хто не хоче путінську жопу лизати. А ми не такі, ми не такі. Нам вона почті вкусна. власти Грузии обратили внимание на желание радикалов увидеть жертвы по примеру Майдана. Протестующие в Тбилиси против законопроекта о прозрачности иностранного влияния радикалы фактически анонсируют жертвы по примеру Майдана, заявила депутат от грузинской мечты Нино Циласани, передает корреспондент газеты «Взгляд» в Тбилиси. «Призываю организаторов акций взять на себя ответственность за их развитие, а участников осознать, что они являются инструментом злых политических акторов», сказала в частности Нино Лосани. А чувствуете от этого более такую знакомую риторику, якоему Ми вже стоко наслушались от проросійської пропаганди і от таких проросійських сил внутрі країни були у нас колись такі. Ми про них вже потихеньку і забуваємо. А у них ці сили зараз при власті і скривати цю свою направленість. Вони по суті, де як ти і не збираються, наоборот, вони відкрито з визовом беруть все саме лучше із путінських традицій построєння країни. Как законопроект об иноагентах снова расколол Грузию. Протестующие в грузинской столице устроили противостояние перед зданием парламента в Тбилиси. Несмотря на проходящие в Тбилиси акции протеста, парламент Грузии 1 мая принял резонансный законопроект об иностранных агентах во втором чтении. Его поддержали 83 проправительственных депутата. Критики из стана оппозиции сравнивают документ с аналогичным российским законом об иноагентах. Голосование в окончательном третьем чтении планируется провести через две недели, заверил премьер Грузии Ираклий Кобахидзе. Таким там один, в один с путинской кальки срисованный. И благодаря этому закону Россия сейчас под корень зачищает всех неугодных, которые теряют элементарные гражданские права. А неугодным на России сейчас стать очень просто. Там для этого и делать ничего особо не надо. Для этого достаточно иметь антидиктаторские, демократичні, проевропейские взгляды. А такие сейчас для России враги. И вот они уже почти враги для пропутинской Грузии. Иванишвили заявил об использовании Украины и Грузии для борьбы с Россией. Представители глобальной партии войны используют Украину и Грузию в качестве пушечного мяса в рамках борьбы с Россией, заявил основатель и почетный председатель партии «Грузинская мечта. Демократическая Грузия» Бедзина Иванишвили, передает ТАСС. Для них, глобальной партии войны, Грузия и Украина имеют цену пушечного мяса. Они сначала в 2008 году столкнули Грузию с Россией, а уже в 2014 и 2022 годах поставили в еще более тяжелое положение Украину. Главной причиной агрессии глобальной партии войны в отношении Грузии является то, что Грузию, несмотря на большие усилия, не смогли превратить во второй фронт, сказал Иванишвили на митинге в Тбилиси, который проходит в поддержку инициатив партии, включая принятие закона об иностранных агентах. Также он напомнил, что Грузии и Украине обещали членство в НАТО еще в 2008 году на саммите в Бухаресте. Однако этого так и не произошло. И куда вам с такими закидонами еще в НАТО? А? Вы там что собираетесь делать? Орбану компанию составлять, і то він до таких відкровенних антизападних епітажей не опускається. Він хотів пам'ять, хто на 56-му году напав. А друзі вже не пам'ять, вона вже сумнівається. По її новій версії, на неї в 2008 году не Росія напала, а це клятий Запад, знакома риторика, да? її туди толкнув. Осталось -то поблагодарить Росію від всей души за то, что вона в 2008 году Грузію по суті, спасла. Я думаю, на каком-то следующем митинге бензина уже на такие решится. Вот он уже почти. По его словам, партия глобальной войны агрессивно настроена в отношении Грузии из-за того, что не смогла превратить ее во второй фронт. Создатель грузинской мечты подчеркнул, что такие попытки осуществлялись как раз через неправительственные организации НПО, финансируемые из-за границы и нацеленные на лишение Грузии суверенитета. Пресечь их деятельность, пояснил Иванишвили, и призван закон об иноагентах. Финансирование НПО, в чем часто упрекают нас и считают за помощь нам, на самом деле почти полностью идет на усиление агентуры и приведение их к власти, утверждает Иванишвили. Ну, зрозуміло, кругом враги одні тільки русські хороші. От вони то проти суверенітету Грузії єдинственні, хто нічого не затівають. А тому всякого різного, хто буде тако замечений в якихось симпатіях до Європи і Америки, от його свободолюбива Грузія буде карати по законам воєнного времени. Иванишвили открыто заявил, что объявляет войну Западу и всему цивилизованному миру из-за риска проиграть выборы осенью, политолог. По мнению политолога Давида Хаджишвили, Иванишвили намеренно открыто демонстрирует свою приверженность Кремлю, чтобы усугубить поляризацию в обществе. Однако это работает против него, поскольку реальная поддержка общества на стороне оппозиции. Ну, выборы там еще покажут, насколько грузинам приятная и любая их оппозиция. Борам чуть ли не на каждых выборах обещает какую-то сенсацию, а те выборы каждый. уверенно і так як то відносно демократично виграють ці якісь то полупроросійські слізняки, які, Ну, от казалось би, вони вже оприділились. Росія хороша, ви чим можете допомагаєте, де можете перед нею присмикаєтесь, закриваєте глаза на вал серого імпорта, який через вас туди катиться, а запад вони сволочі і нігадя. Все, не будете, ви з ними хороводи водить. І от мені така позиція би, ну, понятна, відносно чесна. Ну ні, будуть. Скоро Грузия станет полноправным членом европейской семьи, уверен Кабахидзе. Основной приоритет Грузии во внешней политике – вступление в ЕС, заявил премьер страны Иракли Кабахидзе на конференции консервативных политических действий в Венгрии. Я уверен, что очень скоро Грузия станет полноправным членом европейской семьи. И вместе мы сможем внести значительный вклад в укрепление Евросоюза, в строительство Европы, основанной на устойчивых ценностях, сказал Кабахидзе. Это вообще как? Бороться с европейскими ценностями, которые вам одно только зло несут. І продовжать стучатися в двері Євросоюзу. Що ви там збираєтесь робити? Що ви там збираєтесь строїть? дешову китайську копію путінської рекреації, а ще ж в НАТО збираються, А там що будете в тому НАТО боротися з тлітворним натовським вліянням? Госдеп Грузия рискует не попасть в ЕС и НАТО из-за закона об иноагентах. Проект закона об иноагентах, выдвинутый грузинским парламентом, антизападная риторика грузинских властей угрожают евроатлантической интеграции Грузии, заявил американский госдепартамент. Опа! Чья хитро хитрая жопа, не смогла усидеть одновременно на двух стульях, придется выбирать. И вот этот ваш дурацкий закон про иноагентов, это и есть ваш однозначный выбор. Если вы еще не поняли, все все бачат, все все понимают. Пропетлять не получится. Грузию призвали вернуться на европейский путь и не вдохновляться Россией. Переговоры о вступлении Грузии в ЕС не должны быть начаты, пока в Грузии будет действовать закон об иноагентах. Резолюцию с такой формулировкой одобрил Европарламент 25 апреля. А, сейчас. А как они русским за три копейки будут подмахивать? Вона ж Росія, вона теж така, знаєте, принципіальна. Вона вже, якщо побачила, що ти де-то дав слабину, вона твого розворота назад вже не прийме. Так що при першому вже не поняті, а то ще якісь території теряють. Ну вони готові, ви за них не переживайте. Вони ще гордиться будуть. Що коли проти них почнуть війну, вони самі в війну не дали себе втягнути. Отакі вони молодці. А вони ні, вони молодці. Вони дійсно молодці. Москва зараз їх хвалить, не нахвалиться. Грузии не нужен Майдан. Западные стереотипы пасуют перед зрелой позицией Тбилиси. Эмоции разного рода манифестаций в Тбилиси наталкиваются на твердую и зрелую позицию политиков. Надежды превалируют. Об этом заявил глава Комитета Софеда по международным делам Григорий Карасин. Фу, фу, Такие какие-то ощущения, что ты бы сначала изнасиловала, а потом насильник тебя еще и хвалит. Ну, я молодец, молодец, почти не дергайся, чуть потом всякие-то удовольствия на лице изобразить. И вот такая вот реакция, это лучшая лакмусовая бумажка в международной политике, бо давно проверено, что вот если ты не знаешь там, как як оценивать какие события, что за чем стоит, смотри на реакцию России, никогда не ошибаешься. Если она кого-то хвалит, значит дело дрянь. Если ругает, значит все хорошо, ты на правильном пути. Так что вы давайте, грузины, уже определяйтесь. Вы либо с нами в Европу, ну, либо, знаете, нам как-то не совсем улыбается. Еще и вас, одетых в русскую форму, тут убивать. Потому давайте лучше вашей территории будем освобождать. И я верю, что рано или поздно мы вам всем чей поможем.